был беспокойный маленький сынок. И нервничала мама, и кричала в сердцах, дрожал сердито голосок. «Из-за тебя сегодня я устала, из-за тебя ушел мужчина мой. Он не хотел, чтобы я тебя рожала, не предложил мне быть его женой. Из-за тебя я одинокой стала». Слова, слетев однажды с языка, привычными вдруг незаметно стали. Сын оказался вроде сорняка, его во всех проблемах обвиняли. Он тихим рос, старался не дерзить, в учении не достиг вершин успеха. Сумела мама радость погасить, почти никто не слышал его смеха. Окончил школу, институт, с трудом. Он никогда ничем не выделялся, и жизнь его была работа, дом, один. Не развлекался, не общался, женился чудом. Но не повезло. Жена, как мама, вечно недовольна. В семье не рад ему совсем никто. «Из-за тебя!» Словами хлещет больно. «Из-за тебя живу я в нищете. Ты виноват, что денег не хватает. И не могу быть в этой тесноте. Другие мужики все успевают». Шли годы в одинокой пустоте. Поддержки нет, ни радости, ни смысла. И вроде рядом люди, но не те. И вроде есть дорога, но раскисла. Жена в итоге бросила его. «Из-за тебя!» — кричала, хлопнув дверью. Переживал? Нет, было все равно. Не понял даже, счастье или потеря. Мужчина незаметный, словно тень. Не смел ни возразить, ни оправдаться. В себя не верил. Ни одну ступень преодолеть он даже не старался. Однажды зимним вечером одним забрел он на каток, но не решался ступить на лед. И вдруг услышал: «Тим, вот это встреча! Что молчишь? Зазнался?» «У девушки знакомое лицо. С тобой училась в школе, я же Света». Веселый смех, заметный хрипотцой, простыла я. Легко была одета. «Тим, помоги мне устоять на льду. Я так давно мечтала прокатиться, но без поддержки шага не пройду. Боюсь в сугроб, как клоуну катиться». Мужчина не решался объяснить, что сам пока кататься не умеет. За руку взял, не смея возразить, и Свету на каток повел бледнее. Но скользкий лед и острые коньки не терпят суеты и не прощают. И он упал, не отпустив руки, девчонку за собой увлекая. «Я виноват. Пожалуйста, прости». Расстроился, аж слезы подступили. А девушка сказала: «Не грусти, не виноват ты, вместе мы упали». Мужчина на минуту онемел, взглянул на Свету с тихою надеждой, и робкий лучик радости блестел в глазах его, таких потухших прежде. И непривычно твердой рукой он подхватил и на ноги поставил в чужую, но вдруг ставшую родной, девчонку, что играла против правил. С тех пор они освоили коньки, на кухне пили чай, смотрели фильмы, и он не отпускал ее руки, и за спиною вырастали крылья. И вот уже уверенность в глазах, смелее взгляд, ответственное решение, и отступил тот леденящий страх стать виноватым, слышать обвинения. Однажды на работе в кабинет начальник вызвал, строг и беспощаден, и снова ненавистных слов дуплет: «Из-за тебя!» Как гром с небес ударил, «Из-за тебя поднялся наш отдел, из-за тебя получим поощрение!» И улыбнулся, как-то посветлел: «Ты молодец, идешь на повышение!» Не верил Тима собственным ушам. Слова звенели долгим гулким эхом. Сказал в ответ: «Я благодарен вам, но вместе достигали мы успеха». Домой летел, не чувствуя земли, а на пороге милая встречала. Глаза его светились от любви. Обнять весь мир и все начать сначала. Как часто мы используем слова, которые калечат и ломают. А в жизни не хватает волшебства и сказок, что надежду в нас вселяют. Но в наших силах чудо сотворить одной лишь фразой и теплом ладошки. Так прежде чем слова произносить, закройте рот,
Подумайте немножко.